Сидели в подвале. Ну, то в подвале, то возле подвала. То спускались, то поднимались. У нас подвал, получается, сразу возле нашего подъезда. И пошли покушать. Вроде бы все ну, тихо стало. Было такое, что вообще целый день ничего, нигде не бахкало. Где-то далеко-далеко. Поднялись покушать, покушали, попили чай и собирались обратно спускаться в подвал. Я говорю, давай я пойду белье сниму, оно уже высохло, сухое, тихо же, ну шо? И все, я вышла буквально, ну, секунд 15-20. И все, а вот... Лука полностью тут раздроблена, не было, ну, ладошки вообще не было. Просто вот так висели сухожилия и шкурка, да, сверху так болталась. И нога вот... вот так стопа получается. Она как там без кости была. Вот где вот именно сгибаются, И не было там косточки, потому что я ногу потащила, и оно за мной потянулось. А тут рука вроде бы она через литр видно было, что там ну, что-то посечено. Стала на нее облокачиваться, а она хрустит. Тут у меня кишка выведена, потому что ранение было. Осколок в живот повредил Тон, тонкий кишечник. Да? Mm -hmm. Вот тут выведено кусочек кишки. Пакетик. Вот мне теперь надо будет от 3 до 6 месяцев ходить с этим пакетиком. И ну, по мере наполнения его выливать. Уже был, конечно, сумасшедший шок. Еще же ребенок дома в квартире маленький, 6 лет они. Вот. Сразу начали руки, ноги перетягивать. Ну, подъезд, сколько там у нас людей осталось, все забегали сразу, крики. Ну, ужас, вопли, кого вызывать. Скоро это уже не ездят. С руки кровь течет, с ноги кровь течет. Я понимаю, что ну, как бы долго я не протяну, наверное, в таких этих он еще раз набирает, еще раз набирает. Он говорит, пожалуйста, ну приедьте, ну приедьте. Они, правда, быстро прилетели. Быстро все поперетягивали, поперевязывали на носилки. Вот, ну, Вещи-то у нас собраны были, мы как бы собирались выезжать. Сумки схватили и побежали. Он вообще в огромных тапочек, тапочках. Ребенок вообще босиком выбежал, сразу ему ну, крик, то он сразу побежал в подвал. Если бы его не было, если бы он вот, вот, вышел, все, просто в кровь стекла и все. Или вышел, или отошел. Ну, ну, ну сколько там? Сколько надо, там, 15 минут, чтобы кровь вся вышла и все. И уже подобных никто не спас. Это я говорю, это хорошо, что мы, ну, ну, что мы все дома были. У меня даже силы закричать даже не было. Я не мог понять вообще, что мне делать. Я в первую очередь отвел сына в коридор, правила двух стен. Вот, а сам быстро на балкон. Это секунды, все, секунды. Я выхожу на балкон. Ой, а Катя, когда выходит на балкон, у нас был пес, то рейер русский. И постоянно выбегал с ней. Вот, выхожу, лежит, собака полголовы нет. Катя лежит, рука висит на коже. Ну, в общем, ничего живого. Также сама нога, две косточки раздробленные, тоже однокожие, все я ее быстро-быстро перетянул. Да, я кричал, у меня паника, шок, кричал. Но я быстро ее перетянул, положил ей под голову валик. Соседи прибежали, я же начал кричать, прибежали. Помогли мне, подали полотенце, перетянуть ей руку, чтобы не потери крови было по минимуму. Вот. И давай же звонить, как чувствовал перед этим, сделал скриншот службы этих спасательных всех. Там постоянно менялись номера у них. Давай звонить неоднократно. В общем, приехали молодцы, среагировали оперативно в течение буквально 15 минут, наверное, если не быстрее. Ну и потом нас повезли в Славянск в реанимацию. И там оказали ряд и первую помощь, ряд, ряд операций. Очень сложная очень ситуация, и много и ранений, много и осколочных этих проникающих ранений. Все тяжелые все. Сказали, будем только ждать и надеяться, что организм ее выдержит. Сердце, все. Была беременна и 12 недель. славянский ребенок еще был, а уже потом очень сильная боль. И, ну, хочется быстрее, чтобы это все закончилось. Людям передать, что не думали за то, что нажили в квартире там или ну что нажили всю жизнь жили. Бросайте все, уезжайте. Уезжайте, это все не стоит того. Вот. берегите себя, родных и близких.